Сейчас будем гимн петь. Ну и как обычно у меня минуты полторы-две есть, я там выхватываю, мне разрешают иногда. Вот пару слов. Вот смотрите, сегодня еще больше, чем вчера. Да, а важно. завтра. А почему мы не выходим? Вот давайте подумаем. Есть же такая мысль, там, ну чего я приду, один, а, что я сделаю, да? И вот есть такая миниатюра, которую в 60-х годах режиссер Марк Розовский, тогда еще, естественно, он руководил театром Московского государственного университета. Здесь был конкурс и наш театр СИНТ Он у него была такая миниатюра. А что я мог сделать один? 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 А что я мог сделать один? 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 Что я мог сделать один?